Ну, ну привет, привет, привет. Здравствуйте. Красота Здравствуйте. неописуемая просто. Вы откуда, девочки? С <связывая> России. Это я понимаю, это не удивительно. Знаете, я, я не хочу сомниться в ваших словах. Наверное, да, действительно, Москва. Ну, почему-то вот все девчонки, которые попадаются мне в чат рулетки, ну откуда? Боя, Мос... Да, все говорят, что Москва. Мы можем вам показать сейчас. У меня вообще... -то... Не надо нам ничего показывать. Чат рулетка это запрещает. Я имею в виду просто типа на карте вам покажу то, что у меня типа большинство платок в Москве, то что я живу. Не-не-не, не стоит, не стоит. Я из Белгорода. Вам по 18 лет я уже есть, я надеюсь. 18 есть. Мы учимся уже в институте. Ух ты, в каком? Руден. Руден это международный вот этот вот, да? Да. А на кого учитесь? Международные отношения. Гостиничный бизнес. Гостиничный бизнес или международный или вы на разных факультетах? На разных факультетах. Ну гостиничный бизнес я могу понять, а какие же могут быть международные отношения в современных условиях? Ну, например, работать в компании какой-то просто международный, например, там Кока-Кола в России, вот просто пример. Ну, пример представим, что у нас есть еще все еще. Что у нас еще есть Кока-Кола, да? Ну, по факту она где-то здесь есть на самом деле. А у меня в Белгороде. О. Красота. Трофейная. Ну, короче, работать в международной компании, и просто заниматься переговорами всякими. Так я же об этом ну, говорю. Не... Есть ли перспектива? Вот это, конечно, вопрос. Вот. Не очень. Вот это, конечно, вопрос. Но гостиничный бизнес еще как-то, да? Но на, на внутреннем рынке он используется, и так или иначе, будет использоваться. Он даже в Советском еще... Союзе гостиницы были. А... Почему ее летом пригласили на стажировку в Грузию? Куда? Грузия. Ну, в Грузии сейчас, вот на сегодняшний день, девчонки, правительство, которое фактически э, подконтрольно на нашему, московскому. А завтра они выберут кого-нибудь другого. Ну, тоже, да, рискованно. Ну, просто мир таков, что международные отношения сейчас, ну, конечно, их нужно изучать, э, но есть не перспектива в работе. Ну, если сейчас вот СВО закончится, если вся эта ситуация завернется, тогда и если вдруг. Опять таки на радикальные отношения там с Европой тогда будет. Ну что, девчонки, как это все закончится? Может, хоть каких-то целей достигли? От меня до Харькова 70 километров. Уже про... уже четвертый год идет. Мы ни одного города областного центра не взяли их, ни одного. А то, что взяли, отдали. А Херсон? Но он уже не наш. Там украинская армия. С ноября с ноября 22 -го года нас оттуда выгнали. Хорошо, вы изучаете международные отношения? Да, я изучаю, но я больше вот по странам, вот у меня вот именно направление это Дальний Восток, то есть Арабский. Я а? понял, понял, понял. Центральная Азия, Дальний Восток, да? Ну, в ноябре 2022 -го года э, мы вышли из Херсона, и туда зашла назад украинская армия. Мы ни одного за 3,5 года почти областного центра не взяли. Села, посадки небольшие города такие как Бахмут, так что после них ничего же не остается. А вы говорите, окончится СВО? Ну как оно окончится? Может быть через лет пять оно закончится? Ну вам же, вы будете сидеть ждать пять лет? Нет. Надо же будет как-то работать. Смотри, по ситуации, возможно, на третьем курсе перейду. А вы как? А, а, вы, как, а вы как? международник. Как вы можете охарактеризовать? положение нашей конституции, которые э, Запорожская, по-моему, и Херсонская область внесены в нашу конституцию в качестве субъекта федерации. Какое у меня к этому отношение как, вот да, это, как, как вы характеризуете это? это? То есть правомерно это, неправомерно? Отношение понятно, что ну, сделано, надо э, добиваться. Но а с точки зрения международного права, на чем базировались, на чем базировались да. наши действия? Ну. <св> Я только на первом курсе. Тогда попроще вопрос. Я понял, для первого курса это действительно очень сложный вопрос. Попроще вопрос. По законам какой страны на территориях Херсонской и Запорожской областей были проведены референдумы? Наверное, по российским. Почему? Ну, потому что... Но если это еще, если это еще не Россия,

Вот если завтра у меня в Белгородской области какая-нибудь группа людей, сепаратистски настроенных, ну представим себе гипотетически, проведет по э, белорусским законам референдум э, о отсоединении от Российской Федерации и присоединении к Республике Беларусь. Как мы к этому отнесемся? Правомерно ли это действие? Почему на территории России проводятся закон, референдумы по законам другой страны? Это же неправильно. Ну, по факту, наверное, да. Ну, а как мы, чем мы руководствуемся, какие наши аргументы? Я понимаю, что один из самых весомых аргументов – это сапог нашего солдата. Но тогда у меня очень неприятные выводы, как у военного, в голове возникают. Так же делал Гитлер в начале 40-х. Mm -hmm. Мы что, идем по пути Гитлера? Мне такой путь не нравится. Он же в Австрии проводил референдум по немецким законам. Mm -hmm. А потом аннексировал Австрию. Чем мы от него отличаемся? Mm -hmm. Вот. Вот такие важки отдых и кажем про те, Что допыт нам Вдается. Объяснил, что 7 долларов. Здорово. Я тоже так могу. Здорово. Больше. Ты думаешь, у меня такой нет? Неплохо, неплохо. Это ты откуда сам? Как вот Что-что? Родом с Дагестаном. Ты Даги... дагестанец, да? Да. А сейчас да. в Воронеже, в Ростове. Где? В учебке. Mm. В учебке? Не понял. Ты в учебке сейчас? Да, на полях. На полях? На полигоне? На полях. А те, что на полигоне, командование разрешает ходить в чату Мисс Натик, сто, 100 Друзья, мы будем, мы будем, мы будем манажер. Сколько ты к заселу только помоги. Давай, слава, Украина слава, Я тебя попрошу еще раз сказать. тут ветер, говорю, не слышно очень. А, ну да, ну да. Ну ты же в российской армии служишь, надеюсь. Да. Да, ну я так и понял, понял. Человек, житель Дагестана, конечно же, не может служить в дагестанской армии, правильно? Получается. Ну, потому что нет никакой дагестанской армии. Все верно. А как ты думаешь, почему нет дагестанской армии? потому что Дагестан входит в Россию. Входит в Россию. А когда-нибудь была дагестанская армия? Была. Была. А что с ней случилось? Ничего не случилось. Ну, ее просто не стало, благодаря тому, что стала российская армия. Просто армия России, Дагестан, ну, к ногтю подогнала, и теперь вы служите в российской армии. А есть, правда, еще некоторые подразделения, которые считают себя дагестанской армией. Я считаю, что очень достойные ребята. Правда, они врагу служат нашему. Не знаю. Зато они Дагестан, я, нет, зато, я... зато они Дагестан. Они не не вот они служат нашему врагу, но я Дагестан. Да я понимаю, что ты не понимаешь. Я тебе просто пытаюсь объяснить. Вот люди, которые служат нашему российскому врагу, ага, все, да? <грусти>, Доброго. Да, да, привет. Ну что, хоть с нормальными людьми пообщаться? Ну хотелось бы, все ругаются, кричат. Дети, дети, вы знаешь. Да. Идиотами называют, зомбированными. А, уже новая ругательная у них появилась. Если ты русский, значит все. Значит все что? Все это когда Ру. ноги холодные. Ну <laughs> это да, ну все, все потеряно. Ну, слава богу, я не русский. Ну на меня тоже. А вот так. слава богу, я русский. На меня тоже так кричат. Ну потому что они считают, что все, кто из России, все русские. Ну это да. Да. Тут не добавить, не отнять. Ну да. Что есть, то есть. Ошибаются, они ошибаются. Все что-то про какой-то захват трехдневный говорят, не понимаю я этих людей. Прошу их сказать, кто это сказал, они приводят там ли каких то комиков своих. Как Скобеева говорила, я слышал перестать. Ну да, да, а кто она такая? Ну как, она работник государственного телевидения, но не преувеличивает. не а то что мы за это можем по шапке. Ну, я не знаю, мы, если... за это, мы за это можем по шапке получить, ну что значит. За что, что она такая? Она, она государственная служащий за то, что чиновник. Я ее осуждаю. Ну, мне она тоже не нравится, скажем прямо. Ляпается. Но они же глупости говорят. Ляпается я даже не глупости. понимаю, кто их там контролирует и фильтрует их разговоры. Ну есть у нас у нас есть определенные государственные структуры, естественно, не на уровне э, министерства, но на, на уровне ведомств, которые этими вопросами. Э, информационной политики занимаются, он ну, не перестанет, потому что него об этом не знаешь. Я, если честно, я почему-то уже последнее время задумываюсь, что первый, что второй канал, он живет какой-то своей жизнью, живет против государства. Но государство это то, же финансирует это... деятельности первого канала и второго, и э, Россия-24, и даже спутник, который ну, да. везде э, позакрывали, он все равно финансируется. И вот эти все граждане. А фильмы тоже снимают на государственные деньги, и что за кал они снимают. А, а потом задают вопрос, и даже кто-то попадает под статью. Ну куда делись деньги? Так что ну, вопрос этом... ну там это же другие. Вот в этом у меня и весь вопрос. Это же другие вещи. Это же э, кража, понимаешь? Это разбазаривание государственных государственного имущества, распил. Ну, все верно. Так же как Королев в свое время присел. Королев в смысле Сергей Павлович. Mm -hmm. В смысле, а, а какое отношение Сергей Павлович Королёва имеет к Скобеевой? Не, не к Схобеева, а к не целевому использованию денег. А, так тогда всем а шили. различные. Ну, как понять, всем шили? Что значит, я всем не знаю, шили? по какой статье сидел Сергей Павлович. Ну вот я вам говорю за растрачивание денег, когда партия говорила делать одно, он махнул гривой, а делать начал совсем другое. Это Пазара уже нет, это потом оказалось, что это правильно, но деньги бы целевые, целевые были потрачены не туда, Это куда же надо. это же уже не ну не, ты тоже не прав. У нас есть инициативные исследования, на которые тоже тратятся государственные деньги. Не, не, нет, не, деньги нет, нет. Деньги, нет. которые там не так было. Ну, может быть, там и не так было. Я с материалами уголовного дела не знаком, но а... челюсть-то ему, а куда же ты? Ах ты ж сука! И, Тут он гавкнул на Сергея Павловича королева шось, и вс ⁇ падла.